Ахаю, цветочек, на связи грибочек. И в этом видео я хотела бы поговорить о Йоко. Да, та самая девочка из видео, где я поменяла Осу. Она очень добрая, скромная, милая. Всегда притянет друг к помощи. Классная. Я ей помогаю, и она мне помогает при монтаже или видео. Спойлер, она придуманный персонаж. Классная, умная. И, кстати, возможно, я сделаю второй аккаунт в Роблоксе. Но это возможно. И, кстати, я не донатер. Очень жалко про это говорить. Но мне на день рождения задонатить 10 робоксов. Это уже что-то. Ну, что еще говорить про вам? Кстати, напишите в комментариях, что мне снять в следующем видео. И помогите, пожалуйста, про что мне снимать? Про себя или про всякие мультфильмы? Тоже в комментариях напишите. Ну, всем пока.